Пашу, наверняка, ждет петля. Кто знает, что было бы со мной, если бы он не вытащил меня? Красный, синий, желтый, какая разница? Он рисковал своей жизнью ради меня. В метро такое случается нечасто. Я не могу его тут бросить. Согласен. Хорошо, ну теперь мы уручаем Пошла Блин, Артемыч! Я знал, что не бросишь меня. Мы же с тобой как эти, как мушкетеры! Один за всех и все за одного! Я тебе погроб жизни! Достань только меня отсюда, а я тебя к твоим выведу в два счета! Дьявол! Это за мной! За мной идут! На вешалку! Давай, брат, не подведи! На тебя вся надежда! На выход! Крыса краснопузая! Чего, вы? Этот ну, надеюсь, он вас, вы не А при том чего, что мать у тебя ничего вроде? Нормально. Обративник а уродом родился. А значит, что? Что? Вроде что чего? либо ты тоже с либо мать твоя шлюха. А ты? А, а ты. Ну давай, скажи! Моя мать шлюха! Говори, Дричь! Твоя мать уродов рожает. Нет. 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 Проигрался. Нет. Вернемся выпить не на что будет. Правда, моя мать? По три патрона. Шлюх. Pues. Вот, что и требовалось доказать. Раз она шлюха, значит, скажи маме, мы зайдем в гости. И ты еще только вякни что-нибудь про моих детей, ублюда. Понял меня? Вякни, и мои следующие дети будут твоими братьями. Эй, эй, погодь, не убивай его. Мне в сортил сбегать. Вернусь тогда. Зря ты его отпустил. Еще пару минут подушил бы. Мы б с мужиками по патрончику поставили. Эх, ладно, в другой раз. Отношунка поискового. Вот вернусь в казарму. Я, рад... Ой, я вижу. Какие люди! Неужели оставил свой сундук без охраны? А что ему сделается? Ключ-то только у меня. Ты хоть бы рассказал, что там. А то секрет, секрет. Да какой секрет? ствол там. Я вас одного из полисовских рейнджеров снял. Ну, те, что на прошлой неделе завалили. Навороченный молоток. Внимание, проверка постов. Ферма есть на живой. Ну, закончил все там? Не искрит? Ну ладно. Хрена да лысого тут закончил. А я говорил. Не ладно, за... Нечего того склешнего было в концлагерь отправлять. От него хоть польза тут была. Мало ли что, урод. Ничего, скоро нормальных электриков наберем. Ганзу стрюченных ну, будут тебе и электрики, и шлюхи, и чехож. И все бесплатно, и круглосуточно, но позже. А пока вон поди на мост сгоня, Глянь, что там зенит. Сам бы пошел до да кляну. Надо бы нож наточить. Да ладно, как вернусь? Посмотрим, что это за пушка. А? И вот он, вот он эта пушка. Это модифицированный ублюдок, ублюдок он? Хм. даже не знаю.

Мамуна. Ну что за... Что? А -а -а -а. Тоже мне, война. Ммм. Все, кранты, шарманки. Мо... Что? Ааа. Какого хрена? Что? Взник сучи. Так, вот отсюда кто вылезаете. это вот отсюда попробуют бронированный, когда их есть А? Кто это? Мужик, пощади, не убивай. Бери все, все, что есть, только не убивай. Так, понял. Прошу, не убивай. Над своими же издевается, Патлы, как же я ненавижу эту жизнь. Люди, что звери. Я не знаю ничего. Да, оставь да. меня. Я молчок Ненавижу их всех. Чистокровок. Да. Забирай все. И оставь меня в покое. Не бойся. Человек, да. Огонь на поражение. Смена караула через полчаса. Слыхал, мэр? Ты б хоть ствол достал по уставу. Стоишь, ну, как пугало. Мой ствол у меня в штанах.